Падре. Вам нужно лежать. Я устал лежать. Как здоровье? Все болит, и температура. А это что? Это синяк? Синяк? Нет. Не важно, падре. Это моя жизнь. Кто тебе? Лара? Ее мишенью всегда становится слабой. Она, это невозможно. А мама что говорит? Мама как слепая. Она во всем поддерживает сестру и шпыняет меня. Стать бы мне с этой коляски. Причем здесь твоя коляска? Ни при чем, падре. Просто в ней я слабая. Падре, только вы можете мне помочь. Поставьте меня на ноги. Я в отчаянии, Аманда. Две самых близких мне женщины в тюрьме. Нельзя спасти одну, не утопив другую. И потом, не забудь меня, и самого могут арестовать. А во всем виновата твоя Нора. Нужно ее проучить. Кого проучить? Больную девочку. Она не отвечает за свои поступки. А это ты из-за нее заболел. А нену твою я постараюсь вытащить. У нас проблема посерьезнее. А Роя? Он сказал, что у тебя роман с падре. Это правда? На что только не пойдет безутешная мать. В глубине души мы с тобой похожи. Ладно, вытащу тебя обеих. У вас есть сила. У вас дар. Дар творить чудеса. Она лишь Бог творит чудеса. Он действует через вас. Вы его инструмент. Нет. Помогите мне. Молись, Анна, молись. Падре. Пожалуйста. Нет, нет. У вас дар творить чудеса. Анна. Поставьте меня на ноги, помолитесь за меня. Я помолюсь за тебя и попрошу Господа Всемогущего придать тебе сил. У вас достаточно сил. Вы инструмент Божий. Анна, не смущай меня, не испытывай моей веры. Это грешно. Падре, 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 молитесь. А ну, уходи, позволь мне помолиться в уединении. Господи, иже и же Молитесь. Нет. Умоляю, молитесь. Хорошо. Я знала. Я верила. У вас есть дар. И вот доказательство. Падре, благослови вас, Господь. Теперь сестра меня больше не тронет. Благослови вас, Господь. Санто. Смотри. Смотри. Падре сотворил чудо. Бог услышал его молитву. Нет. Лучше ему сейчас прилечь, Анна. Ты не удивлен? Меня трудно удивить. Циник. Рад за тебя, Анна. Теперь иди. Пусть он отдохнет. Да? Пойду. Вставайте. Благословит вас, Господь. Было чудо. Санто. Санто, у меня дар. Про дар не знаю, знаю про Анну. Она опасный человек. А внутри значит лежала голова. Лежала. Когда вы нашли ящик? вообще-то я искала ружье. Меня же хотели убить. Я вам уже говорила. А вы мне не слушаете, что ли? Нет, об этом потом. Ну, вот, так я вытащила ружье из шкафа, оно упало на пол. Я нагнулась и под кроватью увидела ящик. Вот и все. Прям под кроватью. Открыли. Нет, нет. Вошли на слоутары, и ящик я спрятала. Потом поздно вечером я вернулась открыла и обнаружила эту голову, отрезанную. Все понятно. А как выглядел ящик? Такой картонный, небольшой, серый, вот как этот. А вы кто? Аманда Хауреги. Это моя невестка. Ей все мерещится глава Рудольфа Портале. Это парик, который я подарил Мизине. А Муда об этом не знала. Тут и свадьба, и беременность. Вот ей и привиделись ужасы. Да, мы в курсе беременности. А если в курсе, так отпустите и ее, и остальных девушек, инспектор. Есть проблема. В портале не найдены, дело не закрыто. Учтите, инспектор, мои адвокаты от ваших обвинений камня на камне не оставят. Так что освобождайте. Опять ходить разучилась. Представь себе. И падре вновь сотворил чудо. И так радовался. Как Ребек малый. Чего ты хочешь? Помочь ему? Он должен поверить в себя. И в свой дар. Лжешь. Все, чего ты добиваешься, это соблазнить его. А ты не ревнуй. У тебя шансов все равно нет. Он не любит, когда обижает младших и слабых. Ты и синяк на меня свалила. Но почему ты такая подлая, Анна? Тебе он не достанется. Он знает, что это за фрукт. Лживая гадина. Просто гадина. Хватит. Опять вы Она мне проходу не дает? Клара, Клара, это ты ее ударила? Нет, мама, честное слово, не я. Это она сама, чтобы потом падры нажаловаться. У нее бред преследования. Нужно на всякий случай врача вызвать. Все, я запрещаю вам. И даже приближаться к этому священнику. Мне не запретишь. Я нужна ему. Так, Анна, иди к себе. Да, мама. И ты тоже. Без разрешения из дома никому не выходить. Что, Элиза? Дочек воспитываете? Немного. Успокойтесь. Гнев не идет ангельским лицам. Простите. Но позволю вам напомнить, что мы договаривались о встрече. Я вдова, сенатор. И траур еще не кончился. Вы правы. Давайте посидим здесь. Окажите честь. Хорошо. Я подумаю. Выпад.